Ось такі чудові маски будемо сьогодні робити разом з нашою майстриною Олександрою Якимець. Саша, добрий день. Здравствуйте. Ви таку чудову маску до нас принесли. Я вважаю, що на новорічному корпоративі найкраще можна бути Спасибо. у ній. Тому розказуйте, як взагалі ви винайшли такий шедевр? Так? власноруч зробити маску, не просто купити готову в магазині, а зробити її своїми руками. І як ми це будемо робити? Ну, нам, в принципе, наша промышленность уже немного помогает, поэтому нам не придется делать какую-то вот из папье-маше заготовку. У нас уже есть вот такая вот готовая маска, которую можно купить в магазине, выбрать по своему какому-то вкусу, по форме маску. Примерять и? Конечно, примерить, что вам больше пойдет, что вам больше понравится. А уже в наших силах это разукрасить ее и сделать какой-то свой определенный образ, который будет соответствовать нашему костюму новогоднему вот, и вообще нашей творческой задумке. Вот сегодня я вам предлагаю сделать маску, которая была бы выполнена в таких каких-то теплых розовых тонах которая бы, ну вот, например, гармонировала, ну вот, с этим платьем, скажем, для того, чтобы явно было видно сочетание цветов, какие можно было бы сюда краски использовать. И сразу же уже на примере мы сможем ее одеть и посмотреть, как будет закончен образ смотреться. Как она посылает. Да. Мы будем использовать сегодня с вами краски акриловые и будем использовать гуашь. Но гуашь, после того, как мы разрисуем маску, мы ее покроем с вами лаком, для того, чтобы просто она не бралась к рукам и поверхность защитить от повреждений. Для начала сделаем контур вокруг глаз, который бы повторял контур прорезей на маске. То есть мы подчеркиваем глаза. Это такая своего рода работа І починаємо з того, що вот так вот акуратно обводимо. Да, обводим Коли ми купили маску, чи потрібно нам чимось обробити її зверху до малювання? Чи вона вже така, яку ми купили, так і малюємо. Ні, вона вже абсолютно готова к роботі, тому що у нас здесь картон. Его обрабатывать ничем не надо абсолютно, то есть сразу же готовую маску вы берете и начинаете работать. Единственное, с чем вам надо будет определиться, это с тем, что маска может быть симметричной или несимметричной. Вот в данном случае у нас идет... Работа сразу же и с одним, и с другим глазом, потому что здесь мы попробуем сделать симметричную маску, где рисунок с одной и с другой стороны будет повторяться. Поэтому самая главная идея в том, чтобы, во-первых, повторить наши линии, а во-вторых, чтобы работа велась сразу же с одной и с другой стороны. То есть мы делаем, например, два штриха с одной стороны и повторяем их сразу же с другой стороны. А маски. будет это наискладнейшее, сделать симметрию на масте. Да, это достаточно сложно, но учитывая то, что все-таки у нас идет творческий процесс, поэтому с линейкой никто измерять, конечно, этого не будет. И главное, чтобы просто по цвету у вас получался красивый такой рисунок, который бы нравился вам самим, и чтобы вы сами получали удовольствие от этого процесса. Сейчас мы будем делать такие вот наподобие ресниц, вниз опускать более светлые по тону полосы и точно так же потом повторять их с другой стороны нашей маски. Угу. В ней, как будто две опущены донизу. Да, да. Да, Та трошечку она будет сумна. Это только на первом этапе, потому что мы потом сделаем ей точно так же узор, который бы шел вверх. В масках вообще можно использовать какие-то более точные геометрические линии, можно использовать такой растительный узор, орнамент. Здесь мы будем использовать достаточно плавные линии, которые будут мягко подчеркивать наше лицо. И надо сказать, что в принципе сама маска... Вот, которую мы расписываем сегодня, она чем-то напоминает венецианскую маску Коломбины, когда закрыто не все лицо, а только его часть. И по легенде девушка была настолько красива, что не пожелала скрыть полностью свое лицо. Ну, польстим себе немножко. Вот, и а, оставила только часть лица под маской. Вот, поэтому мы будем декорировать. Та повторювати та, так. те, що вона зробила. Нашим глядачам я покажу маску, яку ви принесли. Вона є довершеною, бо в ній стільки маленьких деталей промальована вона до дрібниць. Тобто, у мене виникало запитання, чи потрібно робити якийсь фон на масці. Тепер я бачу, що не потрібно, бо тут дуже така складна, ювелірна майже робота на цій масці. Дуже багато деталей. І, до речі, Самая тя маска подходит до цветкувания нового рока Синего да, коня. Да, да. Вы можете, опять же, для выбора, для выбора цвета использовать лучше несколько красок, потому что все-таки слишком яркая маска она может быть, но, в общем-то, как новогодняя елка, нам такой эффект не нужен. А лучше использовать 2-3 цвета, которые бы сочетались друг с другом и комбинировать их очень хорошо смотрятся какие-то э, контуры яркие серебряные золотые которыми мы будем вот дальше украшать нашу маску декорировать ее дальше вот В принципе их тоже можно использовать они сразу же застывают не нужна никакая обработка дополнительная вот у нас есть уже вот такой вот основной рисунок который мы оставляем для тех, кто только начинает малявать маски, че потребно, сделать какой-то контур у левца? Да, конечно, можно сделать контур карандашом, но очень-очень легкий, потому что все-таки краска может его не перекрыть до конца и поэтому оставить какие-то вот такие следы от карандаша, которые будут потом видны и не хотелось бы, чтобы они портили весь образ. У нас маска уже выглядает чудово. Да, мы сейчас сделаем рисунок гуашью, а потом уже декорировать и мелкие детали мы будем делать с помощью золотого контура. Для того, чтобы маска выглядела нарядной, карнавальной, для того, чтобы ее хотелось действительно одеть, чтобы она получилась вот такой волшебной. Потому что маска это, конечно же, какая-то загадка потому что под маской может скрываться кто угодно. Да, вот. И естественно, это как-то немножко вот хочется разгадать, что же внутри. Но вот. И секреты, и тайны, они всегда манят, притягивают. Поэтому вот сегодня будем делать такую вот маску. Взагалі, Новый рик у нас свято-чаревне. Конечно. Уси дива можуть статися саме під Новый Рек. Да. Тому Смотри, виглядати да. треба відповідно. Так, вот мы сделали рисунок. Это наш самый первый рисунок, основной, где мы распределили наш узор. И теперь с помощью контура мы будем декорировать и делать уже более мелкие детали, такую более мелкую прорисовку. Саша, на початку программы вы сказали, что эту фарбу нужно да, покрывать каким Да, можно покрыть ее лаком, можно покрыть его ПВА. Но мы будем это уже делать после нанесения контура. Это в конце, да, да, да. Когда она высохнет. Итак, начинается самая моя любимая работа, потому что это детали, это какие-то вот такие мелкие вензеля, точечки, которые делают нашу маску по-настоящему нарядной, по-настоящему праздничной, и которые будут делать наш наряд индивидуальным и не похожим ни на кого другого. Каждый может сделать будь-який малюнок на свой смак, а можно такой также промалювати на папере, например, а потом перенести на маску тут уже как вам будет больше удобно, потому что можно сделать сначала эскиз подготовительный, нарисовать все это на бумаге, потом разметить это на самой маске. Легкий какой-то рисунок карандашных линий, конечно, он возможен, и это будет замечательно. Такая вот более м, работа тщательная, которая тоже дает свои результаты. Если вот сегодня мы будем передавать такое настроение наше, м, такое сиюминутное, то есть где у нас предварительный эскиз. У нас его нет, есть вот только какой-то образ в голове, в который мы постараемся вот максимально его передать с помощью красок. Вы также принесли до нас перья. Мы будем да. эту маску и перьям також. Да, конечно. А, маска, карнавальная маска, костюм – это, конечно же, море украшений, поэтому сегодня мы будем использовать еще перья для того, чтобы украсить нашу маску. А, будем клеить их специальным а, даже не пистолетом, а вот такие клеевые стержни с помощью свечки. Я вам покажу, как это делается. Если у вас нет клеевого пистолета, бывает такое, вот, а, то можем найти выход из положения и, в общем-то, для фантазии, Извичайную для творчества свечу, и, да, будем и... оклеить. Да, да. Маска уже выглядит чудово. Смотрите, мы сделали контур над глазами, добавили мелкие детали, точечки и такие полоски волнообразные. Сейчас мы сделаем вот этот вот наш главный такой элемент, вензель посередине, украсим его. Такой же тиеешь фарбы. Да, да, этим же контуром, но мы, в принципе, вот по цвету уже определились, она будет в всяких розово-фиолетовых тонах с золотом, поэтому мы не отходим от выбранных так сказать, материалов и продолжаем нашу работу до конца. Досить вышукано выглядит рожевый, то трохи більш насыщенный рожевый, в поединении золотистым. Ну, по цвету, да, такие приятные очень цвета, поэтому вы можете выбрать цвета в зависимости от вашего настроения, от вашего костюма. То есть это уже Такая свобода творчества, свобода выбора, абсолютная, где вас никто не будет стеснять. Ну, вот. ну, собственно, для этого маски одевались, потому что маска дает такую определенную свободу, свободу действий, когда еще на венецианских карнавалах под ней мог скрываться вот кто угодно и а, какие-то отличия, которые были там и в достатках. И в каком-то там, ну, материальном положении между людьми они просто стирались и карнавал все это убирал и под маской мог скрываться кто угодно. Ну, вот поэтому вот, здесь тоже этот элемент такой неожиданности он присутствует. То есть интересная идея для корпоративу: одягнуть у всех у маски, чтобы не было видно, кто я кто. Так? Да. И познать человека по новому. Да, конечно. Кроме того, каждая маска ей соответствует какой-то определенный образ. Потому что на венецианском, например, карнавале у них есть маски уже традиционные, которые они используют. Там маска коломбины, маска кота. Например, человек, который одевает маску кота, он должен целый вечер мяукать не просто так, то есть не, не разговаривать не обычным голосом, а немножко так мурлыкая. Вот. Можно использовать каких-то животных, причем в древние верили, что... Они не просто маски, вы создаете рисунок, а маска приобретает еще какие-то характерные особенности того животного, которое вы одеваете на себя. Поэтому, скажем, изображение какого-то льва придавало силу, уверенности. Но вот если это какая-нибудь хитрая лиса, вот, поэтому они очень серьезно верили в это, и были тотемные животные, которые изображались. Вот, так что вы тоже можете это использовать в своей маске. Можно сделать маску символу наступного года. Да, маску лошади тоже может быть такой вариант. Или нарисовать какое-то вот маленькое такое животное на вашей маске, как какой-то знак, как оберег просто, или для красоты, для того, чтобы вы помнили там это событие, какого года эта маска. Потому что есть вот целые выставки с масками разных готов и даже в Венеции есть профессия масочника. Вот это искусство передавалось от отца к сыну. То Тобто это сила мастец. Да, конечно, настоящая венецианская маска это настоящее произведение искусств Она, конечно, стоит огромных денег, но она, действительно их стоит. Она их Але наши маски також не відрізняються від тих, що занадто дорогі для нас. Мы можем изработать сделать еще краще да, так, конечно. Свой особый вариант, который ни в кого не повторится. Да, вы можете сделать свою собственную маску с вашим настроением, с вашим какими-то чертами характера, которые присущи вам. Вот. И может быть раскрыться по-новому в ней. Вот. Может быть, как-то себя проявить каким-то таким вот образом. Что-то такое неожиданное, волшебное, чтобы произошло в эту новогоднюю ночь с маской с золотыми цяточками мы майже закончили. Да, мы практически закончили, осталось немножко вот тут украшений внизу маски. Так, основной рисунок у нас есть, контур тоже у нас присутствует, он уже немножко начал высыхать, поэтому нам будет удобно клеить перья потом. Вот, поэтому заканчиваем. И переходим до наступного этапа. Нам еще осталось приклеить перьячку. Да. Итак, когда наша маска готова, сейчас мы будем приклеивать перья. Для этого нам понадобится свечка. загали мы можем малювати на масте стільки, сколько забожаем. Конечно. И декорувати її будь як. Да, это индивидуальные какие-то такие вот особенности человека, то, что вы захотите, то, что будет приятно вам. Это может быть выбор каких-то камней, которые соответствовали там, по цвету вашей маски. Это может быть какие-то определенные перья. Это могут быть какие-то цветные, там, золоченые тесьма. Очень красиво смотрится. Можно приклеить и так, прямо на маску, как то мережи. Да, конечно, конечно. Так, Саша, сейчас вы над свечкой расплавляете клей. Да, так? я расплавляю клей. Uh -huh. Аккуратно наношу на края нашей маски наш клей uh -huh. и начинаю приклеивать к нашей маске перья. Вот так вот сбоку вы можете. почему самый такой клей? Этот клей потому что он используется в принципе для м, любых каких-то декоративных техник, очень хорошо держит, они потом не отваливаются и в общем-то вся наша пижутерия сейчас она держится именно вот на нем. Уже uh -huh. два пера. Ми приклеїли. Зараз сделаем ще одну перу. Наша свічка періодично вгасне. Будемо її зажигати знову. Потрібно лише від свічки запалювати, так чи можна скористатися запальничкою можна і, так, і да. користуватися да, цим клеєм? Так. Дуже взагалі цікавий такий клей. А, в принципі, можна використовувати пістолет. для которого вообще эти стержни сделаны но ну, вот при отсутствии пистолета можно использовать его вот так вот нагревая над свечой mm -hmm. над огнем для тех кто только начинает работать да и хочет попробовать да я конечно для того чтобы просто попробовать mm -hmm. а как до того что перья закрывая mm -hmm. малюнок ну мы постарались сделать так чтобы все таки наш рисунок он в основном остался на месте вот. А в принципе самое основное он находится угу. по центру, и это глаза. А уже сбоку там минимум каких-то декоративных элементов. Поэтому я думаю, что наши перья только украсят его и дополнят. Как заразумело. С двух боков у нас будет перья. Да. Итак, с одной стороны мы наши перья приклеили уже. Угу. У нас Итак, будет три. Вот да, три пера. И теперь симметрично с другой стороны точно так же. Крепим наши перья. Дуже швидко высыхается и клей, тому можно навіть положить, да, маску уже да, навидируется, да, да, да. они уже не отклеятся, они будет крепко держаться. Естественно, маски надо будет немножко высохнуть, потому что перед покрытием уже непосредственно лаком или каким-то клеем, нам надо будет ее высушить хорошо, mm -hmm. и только потом уже ее будем покрывать. И дуже убережно покрывать, ибо у нас же перья, что чтобы такое... Да, не ты никак. Для того, чтобы у нас их сохранить, сохранить наш рисунок. Так. Щедрые перелины приклеиваем. Mm -hmm. Это все-таки простой и интересный процесс. Да, главное, что это доступно каждому. Поэтому самый большой плюс в том, что мы можем позволить себе с минимум каких-то средств и материалов сделать красивый очень карнавальный костюм для себя, для детей, потому что сейчас тоже утренники, новогодние елки. И поэтому своими руками вы сможете создать вот такой вот. Какой еще клей можем использовать, если не такую, досить достаточно необычную такую технологию? Вы знаете, ну это может быть какой-то клей для камней, например, которые продаются в магазинах ткани. Итак, наши пели на месте. Вот а, она, на наша маска. Она уже такая досить чудово, яскрава, норична. Да. Теперь самый главный, самый такой ответственный момент. Когда уже ваша маска практически полностью готова, когда перья к ней приклеены, вот тут последний завершающий этап. А вы смотрите на нее и уже с перьями, когда у нас есть уже готовый образ, мы немножко ее еще дополняем маленькими декоративными деталями. Но это уже идет завершение образа, так чтобы не испортить рисунок, который у нас уже тут есть, а только немножко ее дополнить. И поскольку да, мы использовали... краски, вот белую и розовую, то сейчас мы добавим немножечко фиолетового, такого самого темного цвета. То, До, додамо яскраві акценти, Да, да. Акценти. да. Вот именно акценты. Чтобы вырезняться с mm -hmm. помежинчик. Та взагалі, якщо кожен зробить таку маску власноруч, то треба бути впевненим, що ніхто не повторить такий малюнок да, у будь-якому разі. Ну, будь-яка ручна робота, це, звісно, неповторима річ, тому 100% передать каждую линию кайа шту vzora это очень сложно и практически нереально. Поэтому в этом вся их и прелесть. Ведь так теми будемо малювати яскраві акценти. Ми зробимо їх над очима, щоб підкреслити очі. Так у нас залишається дуже мало часу, але ви встигаєте показати да, нам найяскравіші моменти нанесення фарби на маску. Щоб наша маска засіяла, щоб вона стала саме саме яркою. І взагалі дуже швидко зробити таку красу своїми руками. Так, да, всього лише за несколько минут ви отримають готову маску абсолютно закончено. Так і майстриня сама може доповнити якісь да, деталі. Да, Також можна я гадаю наклеїти туди якісь стрази або камінці, якщо я да, необхідна. Да, так, звісно. Камні, якісь то украшення, декоративні елементи. все це може бути на вашій масці. Саша, я вам дуже дякую. Ви домальовуєте маску. Да. Вона вже у нас Готово. чудова і яскрава. Дуже дякую вам за цей майстер клас що ви нам розказали, як бути неперевершеною на новорічному корпоративі. Дякую вам большое. нашим глядачам. Я бажаю зробити власноруч собі ось таку красу. Зустрінемося у наступному часі парад.